Ветер полюшку впиндюрил, ковыли порастрепал, брови сивые нахмурил и по елкам поскакал. Гнутся елки и осины, и елоха, и сосняк, мчит домой табун гусины, следом утки кряк да кряк, напружинясь против ветру, чуть качается телок, петушонку пятиметру ветер треплет хохолок. Вот природа, вся в движении, хлынет дождичек вот-вот, вся скотина по деревне дружно серет и ревет. Только я один спокоен средь животных и селян, потому что царь и воин, потому что сыт и пьян, потому что я Любаню кое в чем поднатаскал и природы ликованье в этой дурочке снискал. Скоро осень, слышь, Любаня, я уеду в города, ты опять залюбишь Ваню, я же Ваню никогда.